Всем привет, с вами Яна, точнее хай, с вами Яна. Я сегодня буду снимать видео о чем-нибудь, не знаю, но буду говорить. И так как я вчера не смогла снять видео, потому что я гуляла, сделала немного уроки, я была очень занята и не смогла снять видео. И вы скажете, почему я не смогла снять видео на улице? И да, если сегодня пройдет дождь, ливень, молния, гроза, я тогда пойду гулять особенно и сниму с вами видео. Либо о чем-нибудь другом или таком, ну просто каком-нибудь захочу, не знаю. Следующее я вам хочу сказать, что 31 июля, да, меня не будет. Да, это достаточно многовато, но потому что я ухожу, и вы скажете, почему? Потому что я ухожу к моей подружке лучшей Геле на день рождения. И вот, так как я на 31 июля ухожу, то видео не будет. Ну, до 31 июля я надеюсь, что я смогу снять хоть 5 видео, чтобы вы потом наслаждались. А за день я сегодняшний сниму где-то 3 или 2 видео, потому что мне сидеть дома скучно. Но когда вы смотрите видео и ставьте лайки, мне намного веселей. Ну а следующее. Когда я сегодня... У меня подружка сегодня Юми. Вы ее не видели, если ни разу не снимала. Она такая скрытый человек. Она у меня из садика, впрочем. Я вам хочу сказать, что она улетает в Корею. Вам не нужно это обсуждение и информация, но она улетает в Корею. Мне было немножко грустно, потому что без нее было бы скучновато. Ну, я стерпела это. Она даже не знает, во сколько приедет. Потом я не буду по ней скучать каждыми днями. Звонить не получится, потому что сеть такая мобильная. Ну и вот. Так что она улетает. И я вам скажу, что сегодня у нас погода очень плохая. Сегодня у меня, когда я спала, видите, я только почти проснулась. Сейчас 11 часов. Я проснулась в 9 часов, 10 часов, то есть. Ну, в 9:40 точнее. Это почти 10 часов. Вот. И я проснулась, и у меня потекли слюни. Я просто не знаю, что со мной. Я просто вот так открыла рот. У меня потекли прям вот так. Я прям вытирала. Я еще кровать не заправила, но ничего. И так вот, что сегодня плохая погода. Я, наверное, сегодня не сниму видео, не на улице, наверное. Только если вечером, если дождь пройдет, или молния, или гроза. Ну да, впрочем, да. Вот. И когда это все пройдет, я, наверное, сниму или нет, потому что я буду занята гулянкой. Или просто мне не получится снять видео. Это будет просто, о боже. Ну, так что мне сегодня делать, я не знаю. Нацепить на шею просто вот эти резинки, да? Ну, ладно. Сегодня я буду вам снимать видео побольше немножко, чтобы вы смотрели это видео и ставили лайки под этим видео. Я буду очень рада. И так что у меня уже 3 подписчика, и я знаю, это очень мало, очень. И у Гели тоже 3 подписчика, это очень мало, чем один. Первое, у меня накопилось один подписчик, второй, я не знаю, Альбина, я знаю. Я сейчас слышала грозу или молнию. Если вы тоже слышали, пожалуйста, лайк. Мне страшно. Ладно. Ой, слезы потекли. Сейчас, подождите.
вот. Что я говорила? Я уже не помню. Ну ладно. Итак, вот. Когда я сегодня... Если вы тоже слышали, то ставьте лайк, пожалуйста, и поддержите меня. Или пишите в комментариях, что это было тоже для вас слышно. Сейчас открою окно. Ну ладно, потом. И вот, и когда я молния... Короче, я не знаю, что мне говорить сейчас буду. Мне скучно, мне хочется гулять, но там слишком темно. Я включила свет, включила этот свет. Вот этот. На меня сейчас светит, и я еще включила сепию, чтобы было посветлее, потому что у меня очень плохая погода и очень темно. Сейчас, подождите. Сейчас я вам покажу. Мне так там дождь был сильно большой, так что если вы видели и слышите это, чтобы вы слышали, я сейчас кое-что сделаю. Итак, я открыла окно. Надеюсь, вы слышите этот дождь. И вот. Там сильный ветер достаточно. И мне очень грустно сидеть дома. Вы понимаете, очень скучно сидеть. Вы слышите это? Я вам не шутила и не врала, как говорится. Но если вам понравилось, ставьте лайки под этим видео. Если вы слышите тут тоже этот гром, ставьте лайки. И тоже, если пошел, пишите в комментарии. Если тоже вы это слышали, мне будет все равно приятно, что вы комментарии пишете. Ну и всем спасибо за просмотр. И ставьте лайк под этим видео. Очень много. Я буду очень рада. И буду снимать дальше эти видео. Ну, всем спасибо за просмотр. Пока.